простою я жизнью, как все люди на свете. Дом, работа, в кино я и в гости ходил. Но однажды мой друг мне сказал: на, попробуй. И я крепко руками его ухватил. И помчал меня квадрик по российским дорогам. Ночью, днем и при свете звезд и огней понял я, что теперь невозможно изменить философию жизни моей. Квадроцикл, он не просто машина, квадроцикл, мы с ним вместе сильнее. Con los terroristas. Give me fuel, give me fire, give me that which I desire.